15-й национальный фестиваль белорусской песни и поэзии «Молодечна-2015» представляя 5, 6 и 7 червеня концерты, выставы, поэтичные гостёуни, музычные пляцовки, фейерверки. 5 червеня 18:00 концерт народной музыки «Мелодии родной земли» с уделом заслуженного коллектива Республики Беларусь ансамбля «Беседа», белорусского державного ансамбля народной музыки «Свята» и народного фольклорно-этнографичного ансамбля «Неруш». 5 червеня 21:30 гала-концерт открытия 15-го национального фестивалю белорусской песни и поэзии «Молодечна-2015. Беларусь незалежная у песнях и вершах» с уделом ведомых белорусских композиторов, поэтов, лепших выконавцев Украины. 6 червеня 21:00 национальный конкурс молодых выконавцев белорусской эстрадной песни. 7 червеня 18:00 юбилейный концерт «Песня моя» композитора Олега Молчана. 7 червеня 21:30 концерт «Зорки зорного дилижансу» с уделом переможцев проекта Дмитрия Колдуна, Айова, Ганны Шаркуновой и инших. 15-й национальный фестиваль белорусской песни и поэзии «Молодечна-2015» 5, 6 и 7 червеня. Квитки у кассах города и на квитки.бай.